Видеоурок, как поставить самостоятельно просто гребенку на окно. Далее откручиваем два болта, которые держат вашу ручку. Гребенка состоит из двух частей. Одну часть мы надеваем на ручку таким образом и вставляем ее в паз. Следующим нашим шагом является зафиксировать болты, где они стояли ранее. Ну и заключительным нашим шагом является вторую часть гребенки прикрутить к раме. Вот так, как показано на видео. Итак, проверяем нашу работу. Гребенка установлена, особых усилий это не потребовалось. А если вы не хотите ставить себе гребенки, есть проблемы с окнами, нужны москитные сетки, обращайтесь, поможем.